ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Четверг, 15:00. Общежитие Посинякова, 47. Возмущенные сотрудники офисов жалуются на завалы мусора. Грязь повсюду. У входа в подъезд, на балконах, у мусорного бака. Жильцы общежития выкидывают бытовые отходы прямо из своих окон. Раньше это место убирали дворники. Но с 1 февраля никто и не думает разгребать завалы мусора. Скоро мы не сможем подойти вообще к рабочему месту. То есть то, что не вывозится мусор, совершенно не вывозится мусор, это однозначно. Мало того, с данного общежития постоянно валится этот мусор сверху. То есть не однажды, не единожды мы видели, как, извините, чуть на голову не падало, на машины падают. Крысы, мыши. Представляете, у меня в магазине уже невозможно, потому что у нас там и всякие овес и тому подобное, они это все грызут и все к нам бегут. Вот это безобразие уже творится целый месяц. Почему всех убрали, сократили? Вот заходил ко мне представитель, который работал там, сказали, все, нас уволили с 1 февраля, и все, больше никто не это самое. Этим не занимается. Посмотрите, что творится здесь. Это какой-то, не знаю, рассадник чего-то. В управлении ЖКХ выяснилось, что от общежития Посинякова, 47 отказались все управляющие компании. Ранее дом находился под управлением Ухта-Жилфонд, но самый крупный холдинг города отказывается обслуживать общежитие. Причиной для этого стал не только объем работ, но и систематическая неуплата жильцов за коммунальные услуги. Почему управляющая компания, любая здесь присутствующая, должна сначала вложить эти деньги безоборотно и выполнить работы, не понимая, будет ли дальше отдача или нет. То есть это все равно некая система благотворительности. Далее, по взысканию. Если на многоквартирном доме ведется работа с конкретным собственником, и там легче ее построить, потому что это многоквартирный дом, то в комнатах общежитий искать после поднайма, чтобы даже вручить элементарно требования об оплате, чтобы подать в суд, то нужно разыскивать собственника в другом городе. То есть контингент, проживающий в общежитиях, он чаще всего вообще не находится в зоне. Управляющая компания готова возобновить работы Посинякова, 47. Но для этого необходима договоренность с жильцами общежития об установлении новых тарифов оплаты и погашении долгов за коммунальные услуги. До решения вопроса Ухта-Жилфонд будет заниматься аварийным обслуживанием дома. Они подтвердили, что будут продолжать аварийное обслуживание делать до решения вопроса. Лифты и вывоз мусора. То есть мы сейчас разберемся, то есть мусор должен вывозиться. А в какие сроки? В течение ближайшего 2 дней будет мусор вывезен. Рядом с Синякова, 47 находится детская спортивная школа. Ребята вынуждены проходить через горы мусора. Будем надеяться, что управляющая компания сдержит свое обещание и в скором времени проблема будет решена.